Вы все еще портите свою одежду стиркой на 40 градусов? Сейчас расскажу, как вывести практически любое пятно и не превратить свою одежду в груду мусора. Я уже около года пользуюсь только кислородным пятновыводителем. Теперь мы должны дождаться, когда вода полностью остынет. А еще я часто использую кокосовое мыло вот в такой роликовой мыльнице. Не забывайте бросать в барабан ловцов цвета, если не хотите, чтобы вот это все окрасило вашу одежду. С любой химией я всегда работаю в перчатках. Всю одежду я обязательно разделяю по цветам. Я не разделяю одежду по тканям, поэтому стираю всегда на 30 градусах. А предварительное замачивание позволит нам отстирать любые пятна. Кстати, у меня здесь про бережное отношение к вещам.